что, доброе утро. Вот у нас сколько снега намело за ночь. Так, женщина, вы мне дорогу уступите, пожалуйста. В общем, всю ночь была какая-то пурга, метель. Да я все слышала, ветер страшный. Что я сплю на втором этаже, все слышно. Вот, и при всем при этом мне снился вообще какой-то конец света. Но это была не пурга, не метель. Это было вообще какое-то даже наводнение. Вообще сны были такие. Но они как бы не в черных красках были, таких ярких, но все равно это было очень много воды. Это было какое-то наводнение, это был город, это был какой-то взрыв водный. Так, трасса. Ой, потом расскажу все, выезжаю на трассу, еду до Риги, не знаю, как доеду, вообще очень переживаю. Так, пропустим еще одну машину. Вот, и все, поеду. Ну, вроде такая, ну, колеи, да, колеи. Ну вот, я после работы. Видите, какая у меня машинка? Снова идет снег. Снова метет. Сейчас расскажу вам, как я ехала. Так, здесь что? Да, здесь во льду заледеневшее все, да? Стекло заледеневшее. Ого, ничего себе, лед. Так, ну что, будем разогревать? А в машине вот такое стекло. Так. Ну, слава богу, у меня заводится, все хорошо. Тьфу-тьфу-тьфу, конечно. Будем долго разогревать. Ну, пока разогревается, я вам расскажу, что же произошло сегодня утром. После того, как я отключилась. Ну, первый кадр вы посмотрели. А потом мне уже было не до кино. Так, ну вот, потихоньку еду. Сейчас буду на главную выезжать. Ой, даже не знаю, с чего начать рассказывать. Начать свой рассказ. Утром было, конечно, дорога. Я так испугалась. И вот все-таки этот сон, я потом уже думала, все-таки он какой-то был, о, выползает, какой-то был символический этот сон. Много воды было. Вода, правда, не грязная была, она была чистая. И было все очень красиво и ярко. Вот, но вода лилась просто с какой-то горы лилась, а мы находились с подругой в каком-то многоэтажном здании, где-то на, не знаю, этаже 5-6. Мы видели, что эта вода все заливает, весь город. Ну, как бы не было такого чувства, что мы сейчас там утонем, и как бы не было чувства опасности. Так, все, я больше не могу снимать, я на главной, мне еще на заправку. Ну, дороги, в принципе, такие, как и здесь. Сейчас я около супермаркета, вот увидела, что елочки продают. Пойду посмотрю, сколько стоит. А дороги, да, вот такие. Вот я доехала, еду потихонечку. Снег сыпет. Красивые елочки. О, здесь и Дед Мороз. И веники висят елочные. Ой, ну красивые елки, да? Тут с ценниками, наверное, да? С ценниками. Сколько они стоят? Нет, здесь только штрих-коды. Смотрите, сколько елочек. А, 35. Вот та вот елочка, да? Там по 30. Эти, наверное, поменьше. Может, каких 15-20. А вот эти маленькие по 10. Ну нет, не буду брать елочку. Не буду. Ой, тут их куча. Куча. Так, мне надо быстрее в магазин и чтобы еще засветло уехать. До дома доехать. Так, ладно. Давайте уже приезжайте. В супермаркете по 24. 140, 175. А здесь на акции 14,99. Сколько они? Какого размера? Маленькие совсем. Вот по 20. Нет, знаете, на улице там намного лучше елочки. Они пушистые.
принципе, уже вообще какие-то... Они сыпятся уже почти. Какие-то странные. Нет, вроде еще так не отодрать. Елки эти, иголки. Вот это позеленее. А эти какие-то совсем не такие, не зеленые. Еще и переезд. Ну ладно. Ну что, пока в магазин сходила, снова машину засыпала. А вон, посмотрите, тоже стоит, да? Человек в магазине. И уже все засыпает. Мгновенно просто. А мне еще на заправку. И здесь машины засыпаны уже. Но это же люди не так долго ходят, как я. А все равно, видите? Ну реально покупатели здесь поставили. Потому что видно, что вот точно так же, как у меня засыпано. Но у меня, наверное, минут 30 не было. Ладно, все, я быстренько чищу и на заправку. Так, топливо мне сегодня обошлось в евро. Примерно евро 64, даже дешевле, литр. Цена падает, каждый день падает. Единственная радость, единственное, на что сейчас падает цена, не повышается. Удивительно, да? Не получается домой приехать засветло, ну никак не получается. Спешишь. Посмотрите, какой снег идет, да? Как вам? Красота! Но мне еще минут 20 ехать. По трассе, потом по объездной. Все, поехала с Богом. Так, ура, я дома. Всем добрый вечер. Я приехала. Это был настоящий вызов. Меня встречала Эльза. Ладно, не буду вас мучить. Расскажу, что было утром. Утром сон нужно было просто сразу правильно расшифровать. Но, в принципе, я подумала о том, что что-то он значит, да? Что, наверное, нужно быть очень внимательной. Что было? Была просто классическая ситуация. Значит, дорога, естественно, не чищена. Колеи, ну, местами так колеи, вроде нормально едешь, да? А местами она просто вся снегом так вот засыпана, эти колеи, да? Ну, я так вроде ехала, ничего, как бы 70-80, нормально. И вдруг я смотрю, ну, единственное, что я постоянно чистила стекло. И вот это стекло, оно было мокрое, там что-то сыпало, в общем, непонятно. Это стекло нужно было постоянно чистить, да. То есть видимости особой такой не было. И вдруг я смотрю, впереди сигнальные огоньки мигают, да. А когда идут встречные машины сплошным потоком, да, и у тебя еще на лобовом стекле непонятно что, какие осадки, ты все время чистишь, там этот то ли замерзает, то ли тает, значит, этот снег. Видимость очень плохая. И я смотрю, эти аварийные огни мигают, и реально трудно оценить расстояние между, ну, как далеко еще эта машина, и стоит ли она на моей полосе, или она на обочине стоит. Ну, естественно, я начинаю тормозить, да, притормаживать. Я, если честно, мне кажется, ну, я вроде как бы и так не сильно притормаживала. Вот. Ну, естественно, меня сразу же несет в сугроб направо. Я смотрю, сугроб. Здравствуй, сугроб. Но я-то не хочу в сугроб, понимаете? Ну, не хочу я там сидеть. Ну, так бы, конечно, ничего страшного не было бы, если бы я туда села. Единственное, как бы, я так поняла, что я оттуда сама, ну, не выкарабкаюсь. Я начала влево выруливать. Ну, естественно, меня вырулило на встречную полосу. И в боковое стекло, не в стекло, а в зеркало, я вижу, что машина. Я думаю, ну вот, здравствуй, машина, сейчас мы с тобой тут и встретимся, да. У меня такая последняя мысль промелькнула. Но каким-то чудом эта машина проскочила мимо меня. Ну, я там заглохла, естественно, посреди дороги. Там, кто за мной ехал, все остановились. Не знаю, кто там остановился, не остановился. Я, в общем, завела машину, поехала дальше. Но это еще не все. Так, видели, уши показались, да, это Эльза.
Видимо, решила, что меня здесь нет. Еду дальше уже, значит, еду по Риге, но черта Риги проехала, да, справа аэропорта. Муж домой гонит, мимо прошел, он думает, я тут просто так сижу, а я-то видос снимаю. Ну что, у меня еще, я, в общем, буду очень кратко, у меня слетел дворник. Слетел дворник, а на стекло сыпет, в общем, ненормально, замерзает, сыпет. В общем, как-то это стекло, но все время замерзало. Я включила обогревающий вот этот воздух на стекло. В общем, ничего не видно, видимости никакой. Я даже не могу остановиться, потому что, ну, здесь с правой стороны вот эти ограждения. В общем, не дал мне в машине договорить. Сейчас договорю. В общем, никуда свернуть я не могу. Дворник слетел. Эльза. Слетел дворник. Здесь ограждение с правой стороны. Я ничего не вижу. В общем, включила аварийки, ехала, пока там увидела в одном месте, как бы можно было съехать с заправки. Ну, в общем, я остановилась, там почистила стекло. Ну, так и ехала на аварийке, потому что там этот дворник поставить на тот момент было нереально. Все какое-то было. Я еще не сообразила так сразу. В общем, доехала. Ну, обратно я уже починила этот дворник. Вот сейчас ехала, тоже было, ну, точно так же было опасно ехать, особенно, особенно уже когда стало темнеть, и вот, в общем, по тому же месту. И, кстати, тоже стояла машина на поворот, тоже стала притормаживать, и даже не притормаживать, я уже сразу стала на скорость переключаться, и все равно она стала как-то у меня скользить. В общем, очень плохие дороги. Эльза, иди ко мне, иди ко мне. Ну, слава богу, я дома. В общем, спасибо ангелу-хранителю. Спасибо ему. Это уже не первый раз он мне помогает. Не первый раз, Эльзочка, да? Ой, большое ему спасибочки. А так, конечно, красота. Красота кругом. В общем, всем пока. Как вы? Как у вас с вождением в эти дни? Пишите.